Иногда случаются неприятности, люди ошибаются, возникают проблемы. Большинство ошибок, конечно, не катастрофичны. Но если ты капитан корабля, любой просчет может привести к трагедии. Перед вами 10 самых крупных столкновений на воде. Привет, дорогие хочузнайки, с вами, как всегда, канал «Хочу знать». Круиз по Венеции. Венеция – один из самых популярных среди туристов городов. Увы, в разгар туристического сезона там становится поистине тесно. Самый простой способ туда попасть – на круизном лайнере, хоть местные этого и недолюбливают. Обычно лайнеры входят в порт и покидают его без каких-либо трудностей. Однако иногда случаются и непредвиденные инциденты. Виной тому непредсказуемые погодные условия. Так, в 2019 году в канале Джудекка один корабль врезался в причал и протаранил туристический теплоход. У 13-палубного лайнера MSC Opera случились неполадки в двигателе, когда он проходил по каналу. Так что персонал ничего не мог сделать, кроме как дать предупреждающий гудок и надеяться на лучшее. Все, кто был на пристани, помчались в безопасное место. Те же, кто находился в пришвартованном теплоходе, старались скорее покинуть судно и избежать столкновения. В итоге лайнер все же снес причал и врезался в значительно уступающий ему по размерам теплоход, принеся убытки в размере десятков тысяч долларов. К счастью, никто в этой аварии не пострадал. После происшествия мэр Венеции настоял на изменении маршрута круизных лайнеров во избежание подобных столкновений. Лайнер «Армония». Круизный лайнер «Армония» — это судно длиной 275 метров и валовой вместимостью в 65 тысяч тонн, у штурвала которого должен стоять настоящий профессионал. К сожалению, в 2018 году у персонала лайнера не хватило сноровки, чтобы предотвратить аварию. Они ошиблись в подсчетах на подходе к порту в Гондурасе. Как видно на этом видео, судно под странным углом и на высокой скорости мчится прямо на пристань. Столкновение просто неизбежно. Лайнер сносит причал, постройки летят в воду, но на этом судно не останавливается. Оно продолжает движение вдоль береговой линии по направлению к пляжу. Несколько мгновений спустя лайнеру все же удается свернуть снова в воду. До сих пор не ясно, как же можно было совершить такую ошибку. Согласно круизной компании, под чьим управлением находился лайнер, он должен был остановиться в пристани, но чем же было вызвано столь сильное отклонение от маршрута, руководство объяснить не смогло. К счастью, никто при этом не пострадал и ущерб был минимальным, однако это просто удачное стечение обстоятельств. Круизный лайнер продолжил свое 12-дневное путешествие по Карибскому морю. Хотя остаток круиза пассажиры, наверное, с волнением переживали каждый последующий вход в порт. Контейнеровоз против футбольного поля. Можно понять, когда корабль налетает на скалы, прячущиеся под пенистыми волнами, или же подминает под себя встретившееся по курсу незаметное суденышко. По сравнению с ними материк — это то, что просто невозможно не заметить. Но в жизни всякое случается. И в данном ролике видно, что даже самые очевидные препятствия приносят много проблем. В 2014 году одним прекрасным днем бегуны и любители спорта вышли позаниматься в спортивный центр Сент-Лихо, который находится в районе Пакфулам в Гонконге. Центр всегда был полон спортсменов, но в этот день случилось непредвиденное. Контейнеровоз Hansa Constitution, зарегистрированный в Германии и под завязку нагруженный контейнерами, под удивленными взглядами очевидцев врезался в территорию центра. В спешке был сброшен якорь, отчего судно замедлило ход, но избежать контакта с землей не удалось. Контейнеровоз пересек береговую линию. Потребовалось 2 буксировочных судна, чтобы утянуть корабль обратно на воду. В этом случае компания также не смогла объяснить причину столкновения, но самое логичное объяснение – на корабле внезапно возникла неисправность, потеря мощности двигателя, что и привело к потере управления. Так что экипажу корабля только и оставалось, что наблюдать за происходящим и верить в хороший исход. Юшин Мару-3. Несмотря на то, что большинство стран пришли к согласию в вопросе об охоте на китов, некоторые государства, например, Япония, до сих пор вылавливают их из океана. Китобойные судна зачастую преследуют лодки защитников окружающей среды, что экипажу совсем не по нраву. А конфликтов на воде лучше избегать.
На данном видео 2014 года запечатлено японское китобойное судно Юшин Мару-3, за которым гоняются две лодки экозащитников организации «Морской дозор». «Морской дозор» изо всех сил старается держать судно как можно дальше от китов, на что охотники ответили созданием опасной ситуации на воде. Сначала японцы пытались ухватиться за кабели лодок и вывести из строя грибной винт, но, потерпев неудачу, они перешли к еще более агрессивным действиям. В какой-то момент капитан Юшин Мару-3 решил просто протаранить на полной скорости судно под именем Боб Баркер. Тем самым он изрядно повредил лодку экозащитников. Даже просто смотреть на это столкновение не по себе. Страшно подумать, что кто-то решился поставить под угрозу жизни экипажа обоих кораблей. Это самое, что ни на есть настоящее преступление. Контейнеровозы в порту Наньша. Контейнеровозы способны перевозить огромное количество крупного груза. Так что, когда такое судно попадает в опасную ситуацию, персонал едва ли может его остановить или увести в сторону. Эта видеозапись сделана в декабре 2018 года. Она показывает, что случилось с двумя грузовыми судами, принадлежащими судоходной корпорации Гуанчжоу Аньшень. Рэнцзянь-15, 4300-тонное судно, держало курс на порт Наньша в Гуанчжоу, когда капитан потерял управление и не смог пришвартоваться. Контейнеровоз продолжил движение, он плыл прямо на Хайсьют-10, 698-тонное судно, стоявшее в порту. Команда ничего не могла сделать, чтобы избежать столкновения. Часть груза выпала из Хайсьют-10, 16 контейнеров оказались повреждены, судно накренилось на бок. Местным органам пришлось вмешаться и направить спасательную команду на откачку воды из пробитого судна. У огромного Рэнцзянь-15 также обнаружились повреждения. Хоть они и не были столь велики, как у другого корабля, продолжать плавание судно не могло и нуждалось в ремонте. Просто чудо, что никто при этом столкновении не пострадал и ни капли топлива не попало в воду. Тем не менее, не обошлось без расследования. Власти хотели знать, кто виновен в происшедшем и как избежать таких ошибок в будущем. Судно с зерном против рыбацкой лодки. В октябре 2010 года судно, перевозящее зерно длиной 225 метров под именем Гранд Родосси, держало курс на порт Линкольн в Южной Австралии. Но что-то пошло не так. Стоило ему приблизиться к причалу, капитан потерял управление. В результате судно врезалось в лодку с тунцом. Очевидцы происшествия говорят, что рыбацкую лодку Аполло-С разломило на части, как консервную банку под ударом ножа. У нее не было ни единого шанса пережить столкновение, но на этом неприятности не закончились. Стоило судну с зерном сдать назад, разбитая лодка накренилась, а вместе с ней и поврежденная часть причала. Рыбацкое судно стоимостью в 500 миллионов рублей затонуло уже через 25 минут, в то время как судно с зерном отделалось разве что царапиной. Никто из персонала не пострадал, однако в воду попало много топлива. Портовым властям пришлось нанять работников, чтобы они собрали горючую жидкость, пока ее не разнесло на ближайшие пляжи. Из-за нанесенного ущерба также пришлось прикрыть на несколько недель причал для его ремонта. Столкновение с мостом. Все знают, насколько опасно садиться за руль автомобиля нетрезвым. Но каковы могут быть последствия, если пьяный встает за штурвал огромного судна? В феврале 2019 года 113-метровый русский корабль «Сигрант» прибыл в южнокорейский порт Пусан. Перед отправкой обратно во Владивосток его нагрузили 1360 тоннами стальных монет. Судно должно было плыть вдоль побережья, держась с севера, но спустя несколько километров оно свернуло в маленькую бухту и врезалось в двухуровневый мост Каванан. Местные органы власти видели, что судно отклонилось от курса и пытались связаться с капитаном, но его знания английского для диалога было недостаточно. Тем не менее, капитан пытался развернуть грузовой корабль, но было слишком поздно. Судно столкнулось с мостом. Движение на мосту остановилось, у судна сломалась фок-мачта. Удивительно, что оно не встряло в мосту, а все-таки развернулось и продолжило свой путь. Редкий случай, когда корабль скрылся с места преступления. Разумеется, береговая охрана следила за правонарушителем, его догнали на 4 патрульных катерах и принудили вернуться в порт. Капитана проверили на алкоголь. Содержание алкоголя в крови в 3 раза превысило допустимую норму.
Дальнейшее расследование также выяснило, что судно при выходе из порта задело круизный лайнер. Сколько же он проплыл в состоянии алкогольного опьянения? В конце концов, капитана взяли под стражу. Disney Dream. Это один из самых эффектных лайнеров в мире. Принадлежит он, как можно догадаться, компании Disney, но, увы, фигурки Микки Мауса на палубе не способны уберечь корабль от бед. Так, в 2017 году лайнер и попал в передрягу. Disney Dream шел задним ходом в порту Нассау на Багамских островах. Но капитан немного не рассчитал и с оглушающим треском врезался в пирс. Осознав ошибку, капитан ринулся вперед. Повезло, что это столкновение не повлияло на работоспособность корабля. Пирс тоже не сильно пострадал, благодаря быстрой реакции капитана. Тем не менее, через пару дней на носу лайнера заметили временные заплатки, скрывающие серьезные повреждения. На расписание плавания это никак не сказалось. Компания подлатала лайнер в перерыве между круизами. Интересно, закончилась ли в этот день карьера капитана? Хотя это уже совсем другая история. Петростар. Крупные суда могут плыть только когда работает двигатель. Если они дрейфуют по волнам сами по себе, значит случилось что-то плохое, и персонал потерял над ним контроль. Именно это произошло с экипажем судна Петростар в 2018 году. Внезапно он обнаружил, что качается на волнах в опасной близости от теплохода Инси Гамбург. Оба судна стояли на якоре в порте Кавказ в Керченском проливе в Черном море. Экипаж решил отдохнуть перед длинным плаванием, но у погоды были свои планы. Разбушевался шторм, теплоход Петростар потянул якорь за собой. Инси Гамбург же не сдвинулся с места. К тому времени, когда персонал осознал, что происходит, было уже слишком поздно. Теплоход налетел на соседнее судно, а оба якоря были сильно повреждены. Но, к счастью, ни один человек не пострадал. А теплоходы продолжили держаться на плаву. Пострадавшее судно осталось на месте, а Петростар отбуксировали подальше, он снова сбросил якорь и стал ждать починки. Универсальное сухогрузное судно. Даже если судно стоит на якоре или пришвартовано в порту, кто-то должен быть на мостике и следить, чтобы не случилось ничего непредвиденного, например, чтобы судно не потянуло якорь или не оборвалась веревка. В этом деле нельзя терять бдительность. Если вовремя не отреагировать на опасность, можно поплатиться жизнью или оплатить дорогущий ремонт. Черное море – место, известное своими непредсказуемыми погодными условиями. Никогда не знаешь, чего здесь ожидать. В 2018-м два корабля стали жертвами непредсказуемой погоды. Сара Ф, универсальное сухогрузное судно, начало тянуть якорь. Снова взять его под контроль не удалось, было уже слишком поздно. Оно столкнулось с соседним судном, и оба отделались лишь небольшими повреждениями. Что хуже всего, якоря двух судов сплелись друг с другом. Пришлось сбросить цепи и установить якоря по новой. А это, знаете ли, задача не из простых. По этому делу было начато расследование. Виновным признали экипаж судна Сара Ф. Капитан во время происшествия сладко спал. Впрочем, как и старший помощник, которому было поручено следить за судном с мостика. Пока-пока, на этом все. Подписывайтесь на канал «Хочу знать» и смотрите другие наши видео.